Пошло. Сейчас, погоди, стой, сейчас выровняюсь, давай. Так, приветствую всех, меня зовут Александр Бушуев, печной мастер, город Екатеринбург. Хочу показать мою перемычку, как мы собираем их, что получается и вообще для чего они нужны. Перемычку, значит, мы собираем на 16 шпильки диаметром 16 мм, оцинкованные. Подкладываем шайбочки и гаечками затягиваем. Перемычку собираем по уровню. Все идеально, все ровно. То есть вот как ее собрали вертикально, ничего не проколачивали, просто стянули ее. В принципе, она довольно-таки неплохо лежит в плоскости. Доработок не требуется. То есть перемычками мы прикрываем какие-то пространства, где огонь, где уголком нельзя перекрыться. То есть, в банной печи, чтобы ядро дышало, ходило отдельно. Я опираю, кладу перемычку от внешней кладки до внешней кладки.